Коктейль «Кровь свеклы». Кровь растений по составу идентична крови человека. Отличается всего на пару атомов. Атомов хлорофилл и гемоглобин почти что одно и то же. Только по цвету отличается зеленый и красный. А вот красная кровь растений свекла. Берем ботву свеклы. Прямо можно с мелкими свеколками. Забрасываем в блендер. Добавляем шпинат, кинзу. Сельдерей можно. Лучше без сельдерея. Так просто с какой-нибудь пряностью. Типа кинзы нормально идет. Это будет не очень вкусно. Ну, приемлемо. Очень зато полезно. Водички добавляем. Блендерим. Процеживаем. Пьем. Кровь свеклы.